В Галском гуманитарном колледже продолжается капитальный ремонт учебного корпуса в рамках совместной программы ЕС-ООН по улучшению среднепрофессионального образования в Абхазии. В ходе перестройки здания колледжа, которое не ремонтировалось со времен начала постройки, сильно изменилось. Колледж не имел финансирования, можно сказать, он полгода был закрыт. Вот. Потом решили проблемы с финансированием, и меня назначили уже директором этого колледжа. И по сей день, значит, являюсь уже 19 лет директором этого колледжа. Мы уже здесь 10 лет находимся. Вот. За это время ремонт не проводился здесь? Частично? Ну, мы своими силами, да, конечно, когда мы сюда пришли, обустраивали свои кабинеты, все там по специальностям и все такое вот, да, что могли, в общем, старались делать. Но капитальному ремонту никогда, значит, не подлежал. По словам менеджера проекта ПРООН Рафиса Абазова, главной задачей проекта стояло улучшение качества СПО до уровня международных образовательных стандартов и техническое оснащение колледжа современным оборудованием. Работаем с Рафисом Абазовым. Много мероприятий, программы, круглые столы мы здесь проводили. Участвовали в КВН, в разных конкурсах мы участвовали по разным специальностям. И эта программа потом, значит, решила профинансировать нас, сделать ремонт. Как пояснила директор Галского гуманитарного колледжа Гунда Квартия, проделан большой объем работы, создается современная база для обучения. Меня радует, что наши студенты будут учиться в хороших условиях и на прекрасном оборудовании, отметила Гунда Квартия. Сейчас в данное время, значит, оборудование уже закуплено, насколько я знаю, находится уже в Сухуме. И вообще сейчас колледж работает по 6 направлениям. Вот, у нас в специальности преподаватели начальных классов, 2-й, 3-й, в общем, и 4-й курсы, 3 группы. Автомеханики. На этой базе у нас еще есть автошкола. Вот занятия сейчас. Сегодня у нас практическое, на поле вот занимаются. У нас бухгалтера еще, но в этом году мы не набрали. Вот они в этом году не работают. У нас есть, значит, курсы по сельскому хозяйству, курсы электриков. Мы в прошлом году тоже выпустили, и в этом году тоже вот есть. В Гальском гуманитарном колледже в этом году учатся 77 учеников не только с Гальского района, но и Чемчирского и Ткварчалского районов. Создание современных условий обучения должно благотворно влиять на качество обучения и имидж учебного заведения. Я думаю, что современное оборудование, оснащенные классы, техника – это все позитивно повлияет на среду, которая является важным компонентом учебы, сказала Гунда Квартия. Наши выпускники за 20 лет, все школы почти нашими выпускниками обеспечены. В дальнейшем они еще идут на заочном поступать, там совершенствовать, дальше в университет поступают. Вот. Есть, которые уже, имея высшее образование, многие не нашли работу, допустим, там по разным специальностям, они приходят, значит, учить здесь тоже специальность, чтобы найти работу. Колледж является местом привлечения людей с разными интересами и дает каждому студенту возможность проявить свои способности и приобрести профессию. Выпускники колледжа находят себе рабочие места как в родном городе, так и в других городах Абхазии. Надо отметить, что весь преподавательский состав, персонал и учащиеся безмерно рады улучшению среды обучения. Анжела Белава, Илона Микава, Борис Цацуа, Гал ТВ.